Научитесь их слышать. Научитесь слышать, что они, они никогда не врут о себе. И когда в бучи они на стенах пишут, кто вам позволил так хорошо жить. Или кто вам позволит так хорошо жить. Понимаете? В этом вся их философия в этом. Они вот э, просто надо понять, надо прекратить жить иллюзиями о том, что с ними возможен какой-то мир, с ними возможно какое-то сосуществование, с ними возможно какой-то договор. Этого быть не может. Как пояснить Трампу, что э, будь-які переговоры это трэп, это пастка для Америки, для их лидерства. И как пояснить украинцам, частина яких, Повірили, що ось зараз закінчиться війна, і от чи гаряча фаза закінчиться, і так далі. Буде заморозка. Як їм пояснити, що тут або ми перемагаємо?